Как из такого звука сделать такой. Для этого вам понадобится петличный микрофон от бренда Mendes BM Pro. В комплекте идет инструкция, стильный и удобный кейс, который можно зарядить разъемом Type-C, внутри которого находится сам петличный микрофон и адаптер для подключения микрофона к телефону. В каждой комплектации находится два адаптера Type-C и Lightning. Lightning находится в коробке вместе с зарядным устройством. Для подключения микрофона необходимо нажать сбоку кнопку до появления цветного индикатора. Для подключения микрофона к телефону необходимо вставить адаптер в разъем телефона, нажать кнопку сбоку и дождаться появления зеленого индикатора. Записывайте ваши творческие идеи качественно вместе с брендом Mendes. Ссылка в шапке.